Многие даже не представляют, сколько может стоить капитальный ремонт. Зачастую это еще одна ипотека. Поэтому данное видео я посвящаю всем, кто ищет возможность сэкономить во время ремонта. Я буду предлагать вам варианты, где можно было бы снизить затраты, и надеюсь, что-то из этого вы найдете для себя полезным. На выравнивание стен и потолков уходит огромный бюджет. Это одна из самых фундаментальных трат ремонта. Так давайте попробуем сэкономить здесь. Однако можно посмотреть варианты и без выравнивания. Иногда можно оставить конструкции открытыми, покрыв их матовым лаком, чтобы не пылили. Иногда можно просто закрыть их стеклом, быть может даже и рельефным, а сзади сделать подсветку. Если стены не очень красивые, например, такое часто бывает в панельных домах, можно отказаться от части этапов выравнивания стен, отказаться от шпаклевки и оставить открытым только первый этап штукатурки. Иногда и он уже выглядит вполне достойно. А иногда с таким основанием можно пропустить этап идеально ровного шпаклевания и сразу перейти к окрашиванию. На этом брутальном фоне хорошо будет размещать зеркальные и глянцевые объекты или рядом с ними для большего контраста. А можно вместо выравнивания наоборот добавить какие-то текстурные полосы, волны или неровности. Для этого даже есть специальные валики и щетки. Такие штуки хорошо делать на потолке или на акцентных стенах, держа в уме все примыкания и соединения и углы. Несколько лучше такое проделывать с теневым зазором вместо плинтуса, который, к слову, выходит не так уж и дорого, если планировать его на ранних этапах стройки и делать своевременно, а еще дешевле вместо специального профиля использовать просто Г-образный профиль. Об этом решении я уже подробно рассказывала в отдельном видео. К слову, если стены кривые, гораздо лучше ПВХ плинтусов из палок и затычек подойдет плинтус из ПВХ в рулонах. Он лучше огибает неровности, и для интерьера он смотрится лучше. Он давно используется на западном рынке, но относительно недавно появился и на рынке СНГ и относится к бюджетным решениям для интерьера. Невыровненные, некачественно выровненные или просто стены с нелюбимыми обоями можно закрыть шторами и даже сделать это практически по периметру всего помещения. Несколько карнизов и вуаля, невыровненная стена или старая хрущевка превратилась в концептуальный и фотогеничный интерьер. Гардины, кстати, можно использовать вместо фасадов. Это экономит бюджет и добавляет уют помещению. Этот лайфхак тоже не мы придумали, а еще наши бабушки, в том числе европейские, которые обходились шторками на кухнях. Еще такое решение может быть удобно тем, где неудобна никакая дверь с ее открыванием. А также можно использовать такие экономичные решения в ваннах, где нет места открыванию фасадов, их фурнитуре, либо не хочется их там иметь. Для таких ситуаций отлично подходят подобные шторы со всякими водоотталкивающими пропитками, спрашивайте их в ваших ближайших салонах штор. А также можно использовать такие решения в ваннах, где нет места. Можно закрыть часть стены гипсокартоном или выровнять гипсокартоном только нижнюю часть, которая соприкасается с человеком, и довести его, например, до высоты двери или окна, чтобы была у вас какая-то общая горизонталь, а остальное оставить в бетоне или даже небрежно покрыть штукатурку, сделав верх стен и потолки в стиле попкорн, которые очень распространены в США. Этот тип штукатурки еще называется шуба. В таком варианте я бы еще по верхней части установила бы светильники, которые бы давали на потолок очень мягкое, приятное и рассеянное освещение. Если стена не критично кривая, либо если вы подготовите хотя бы опору основания, некий каркас, то на невыровненные стены, если стены пылятся, то, естественно, нужно покрыть их лаком, можно сразу установить мягкие панели, что также будет дешевле, чем делать выравнивание. Однако делайте это всегда в кооперации с подрядчиками и предупредите их о нетривиальном основании, ведь их потом клеить на эти панели, на эти специальные липучки, на клей или какими-то иными способами. Это надо будет обсудить до начала строительных работ по этой стене. Мягкие панели – это достаточно недорогая вещь и очень хорошая для звукоизоляции. Для недорогой отделки стен также подходят панели, например, из МДФ. Стоить они будут как фасады, но история при монтаже точно такая же, что с панелями. Предупредите поставщика, что монтаж будет на неровную стену или на каркас.
Давно всем знакомая вагонка может хорошо смотреться как на стенах, так и на потолке, особенно если вы тяготеете к скандинавским интерьерам. Она неплохо сочетается с бетоном, если вы сделаете часть бетонной, а часть, например, из вагонки. Покрасить ее можно в белый, в черный, на самом деле даже в любой цвет, в том числе и насыщенный. Главное, не рыжий, полупрозрачный, чтобы не пытаться поделать у себя дачу. Я давно посматривала на фартуки из Икеи и давно представляла, как прекрасно их можно было бы разместить не только на кухню, но и на стены, используя их как панели из металла, но стоить это будет гораздо дешевле. Можно совмещать, например, такие фартуки, плюс высокая мягкая панель вместо изголовья, плюс LED-лента, и будет у вас очень стильное и недорогое решение, похожее на, например, вот такой интерьер. А есть еще длинные ЛДСП-панели, которые также очень часто используются для фартуков, но их можно использовать тоже не только для фартуков. Они могут хорошо заменить нам широкоформатный керамогранит. При этом, если торец у них не очень хорошо обработан, то я бы, может быть, на стыках этих панелей поставила бы металлический Т-образный профиль, но в половине ситуаций и это может не понадобиться. Тогда получается очень экономичный вариант, который довольно хорошо, а может быть и отлично, в зависимости от принта на ЛДСП, заменит гораздо более дорогой, как и в закупке, так и в доставке, подъеме и монтаже широкоформатный керамогранит. Некоторые производители ЛДСП-столешниц и панелей для фартуков уже сообразили, что это один и тот же по сути материал, только применять его можно по-разному, и предлагают еще и стеновые панели для спален детских, хотя это, как вы понимаете, сути не меняет, просто раскрепощает робких и зажатых потребителей. Можно долго ломать голову, какое выбрать напольное покрытие, а можно отложить этот вопрос на потом или вообще его не поднимать. Монолитно и основательно смотрятся бетонные полы, за ними легко ухаживать и их не жалко. А сделать их уютнее можно с помощью ковров. Есть разные технологии и эффекты, но по сути бетонный пол – это просто полированная стяжка, покрытая сверху защитным покрытием, чаще всего полимерным, быть может полиуретановым, эпоксидным или акриловым. Они могут быть прозрачные, матовые, глянцевые, полностью передающие цветовые перепады и вкрапления стяжки, а могут быть и с добавлением фигмента, то есть по сути с какой-то краской. Хорошая новость в том, что если вы захотите добавить другое напольное покрытие, то сможете сделать это прямо поверх, основание у вас уже будет готово. Только если рассчитываете на такой финт, держите в уме открывание дверей, их надо будет приподнять на 1, 2, 3 сантиметра выше обычного, дав себе возможность для маневра и выбора толщины будущего напольного покрытия. Когда я захожу в строительные гипермаркеты или на стройки, я не могу пройти мимо всех этих фольгированных изоляций и утеплителей. Они настолько хороши и так здорово бы отражали и рассеивали свет, что в моей душе теплится большой соблазн когда-нибудь их применить как чистовой финальный материал. Готовясь к ролику, я увидела, что такое вдохновение посетило не меня одну, и есть некоторые общественные пространства, где подобный материал также рассмотрели как чистовой и сделали фольгированные потолки. На такие решения надо, конечно, иметь дерзость, творческое раскрепощение, и лучше делать это с дизайнером и еще в комплекте с электриком. Еще для освещения я бы использовала ленточные светильники, которые растягиваются через помещение и светят прямо на него. Можно применить его в верхней части стены или разместить его на потолке, чтобы на него можно было только смотреть, но не трогать. Вдохновение для бюджетного ремонта можно искать в ресторанах, в шоурумах и общественных помещениях. Коммерческие объекты не любят долгих и дорогих строек, поэтому там довольно много дешевых, но приятных глазу и непривычных для большинства решений. Так что ремонтирующиеся или готовящиеся к ремонту чаще выходите в свет, встречайтесь с друзьями в разных интересных ресторанах с необычными интерьерами и подходите к вопросу творчески. Но вообще с ремонтами всегда работает одно правило. Дешевле, чем сейчас, уже точно не будет. Поэтому, как бы странно это ни звучало, если вы хотите сэкономить на ремонте, не откладывайте его в долгий ящик.
А если взялись за ремонт, то продумывайте все заранее, чтобы сразу сделать правильно и избежать переделок. Узнать, как правильно и попробовать себя в качестве дизайнера можно на наших курсах, которые прошли уже тысячи выпускников. Инвестируйте в себя, присоединяйтесь и получайте системные знания о проектировании интерьеров. У красоты есть правила, и я рассказываю о них без воды. Подписывайтесь, лайкайте, пишите в комментариях, как вам удалось сократить бюджет, расскажите про свой опыт другим в комментариях и на какие темы хотели бы увидеть ролик. Я обязательно прочту. Всем дизайн!